Всех приветствую на своем канале. Сегодня мы будем готовить биточки с куриного филе. Рецепт у нас сегодня будет немножко необычный. Сначала мы нарежем биточки. Пальцами прижимаем хорошо, чтобы у нас пластиночки были не очень толстые. Вот такие у нас пластинки получились, а с этого мы сделаем тоже пяточек в плярик получится очень большой. Вот с таких вот двух кусочков у нас тоже получится третий биточек. Биточки мы накрыли пищевой пленкой и побили молоточком. Биточки мы сейчас посолим и насыпем куриной приправы. И оставим на минут 10, чтобы они просаливались. Потом будем делать кляр. В наши тарелки уже перетертый лучок. Сейчас мы добавим туда совсем немножечко сахара, чтобы у нас не был приторный кляр. Сольки тоже немножко, где-то пол чайной ложки. Приправки пол чайной ложки. Сейчас будем добавлять сюда муку пляр мы будем делать на такое количество сколько у вас битков у нас битков немного поэтому пока я положу две столовые ложки муки, брошу яйцо и будем перемешивать Постепенно будем добавлять воды. Кляр у нас не должен быть очень жидкий. Он должен быть как густая сметана. Кляр у нас жидковатый, надо добавить еще немножко муки, чтобы нам хватило на все точки. Вот такой кляр у нас должен получиться. Для начинки нам понадобится перчик сладкий, груша и лук. Сейчас мы будем подготавливать их для зажарки. Лук и перец уже на сковородке, будем обжаривать. Немножко посолим и будем обжаривать до готовности. Добавили грушу и будем жарить 2 минуты. Начинка уже готова, сейчас мы будем приступать к обжарке битков. Если у вас биточек сломался или у вас кусочки с биточков получились, мы можем сделать его целым. Сейчас мы сделаем большой. Кляр просто их скрепит. И будет у вас большой биточек получится. Смотрите, мы ложим его вот так вот рядочком. И как бы два небольшие биточка мы превращаем в один целый огромный биток. С одной стороны у нас уже битки обжарились. Мы их переворачиваем. Накладываем начинку. Сейчас посыпем сыром сверху, накроем крышкой и будем жарить минуты две. Друзья, наше блюдо уже готово. Сейчас будем дегустировать. Мясо полностью поджарилось. Сейчас попробуем. Друзья, попробуйте этот десерт. Очень вкусно. И обязательно напишите в комментариях, Замечательный рецепт. Всем удачи, приятного вам аппетита. Пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь. Пока-пока.